Всем привет! Haval H6 третьего поколения, 16182, быть точным. Пробег около 2 лет, год чем-то. Люди просят отзыв. Стали эти хавалы продаваться не только в Украине, а и в других странах. Китай поставляет, понятно. И люди хотят информацию получить о этом автомобиле. Пробег небольшой, был бы пробег больше, ситуация не позволяет сейчас ездить много. Но расскажу о том, о чем есть. Ну и основные моменты, на которые стоит заострить внимание при выборе, при покупке этого автомобиля. По материалам за это время и за этот пробег вопросов вообще никаких нету. Руль, ручки, лак рояльный. Ну, детей у меня и собак нету, поэтому рояльный лак у меня полностью за это время в порядке. Да и в районе стеклоподъемников, в районе кнопок электрических тоже рояльный лак. Ну, никаких вопросов вообще нету. Не ухаживаю я за ним, ну вот как есть, так и есть. Пыль протираю и все. По кузову также вопросов нету. Все нормально, по лакокрасочному порядок. По электронике также можно сказать, что все работает без проблем. Все вот эти функции показывал я вам на видео на своем канале. Переходите в плейлист по Хавалу. Огромное количество у меня видео именно по функционалу, как работают те или иные функции, как включаются. Также вопросов нету. Помощники электронные, все это на трассе помогает. Реально все работает. Какие-то замечания по-любому есть, но скорее всего это уже придирки. Ну и наверное в будущем китайцы, если будущее будет, будут дорабатывать это, я думаю, до идеала. По выбору сразу вот полный привод или передний. Есть вариант выбрать с полным приводом или с передним. С 1.5 мотором, не знаю, наверное, все двойки идут. Двойка мотор однозначно. Мотор резвый, классный. Был момент по мотору с расходом масла до 10 тысяч. Вот именно до замены. Хотя по рекомендациям, как говорят дилеры, производителя, замена через 10 тысяч. Но желательно поменять масло по опыту уже эксплуатации. Поменять масло через первые 5000. То есть нулевое ТО сделать через 5000. Подбирал масло. То есть независимо это было, отжигаешь ты или не отжигаешь, масло, двигатель на какой-то пробег, и это у всех так было, подъедал. После того, как сменил масло, залили на официалы, залили Shell 0V20, ну как бы жор масла остановился. Не знаю, с чем это связано, или же с самим маслом, или же с обкаткой двигателя. Не могу я сказать по этому моменту, но факт налицо, сейчас масло не поджирает. Но вот первые 10 тысяч или до первой замены масла, ну и потом нужно масло проверять, это мой совет. По приводу. Не думайте, что если ты взял полный привод, то это у тебя будет полностью внедорожник. Это городской полный привод, который поможет тебе зимой однозначно. Даже вот в дождливую погоду, на мокрой дороге, даже при старте резком, двигатель мощный, крутящий момент хороший, с низов начинается. На переднем приводе часто встречались пробуксовки. При старте тупо пробуксовка. На полном приводе такого нету. Более комфортно также на трассе. В случае какого-то заноса или неадекватного поведения. То есть полный привод помогает машину адекватно управлять, выравнивать. Это не обязательно внедорожный полный привод. На бездорожье ты не будешь на вот этом полном приводе чувствовать себя как там на Ниве, на УАЗе. Здесь нету понижайки. Где-то ты засел в болоте, ты не сможешь дозировать правильно газ. Ты не можешь пустить автомобиль в натяжку. Внедорожные режимы есть, грязь, снег там, но нажатие педали газа, то есть от тебя управление автомобилем зависит, наверное, от тебя зависит где-то 70%, а 30% электроника
помогает. То есть ты хочешь в натяжку пустить автомобиль, чтобы выехать из того или иного неприятности. Но колеса резко срываются на букс, автомобиль закапывается. Однозначно полный привод будет лучше, чем передний. В тех или иных условиях бездорожья или же того же снежного какого-то заноса. Но не рассчитывайте, что ты поехал на рыбалку, едешь за УАЗами там или за ленд-крузерами, и ты проедешь там, где они не проедут. Это не тот полный привод, это кроссовер городской. Коробка робот, нету механики. Робот в этом поколении работает адекватно, у меня есть с чем сравнить с прошлым поколением. У меня был прошлый Haval H6 второго поколения, этот третьего поколения. Там были вопросы по работе робота, затупы небольшие, паузы, но опять же можно было и привыкнуть и к тому. Этот настроили более лучше, ну и более приятно, более адекватно он работает. Переключения, вот эти все паузы как бы немного есть, но уже не так, уже намного лучше. То, что китайцы до сих пор не могут сделать, это подвеска. Вот даже вот я сравниваю, скажете, да, некорректное сравнение, ну оно некорректное, конечно. Автомобиль современный и автомобиль 1998 года выпуска Mercedes. В Мерседесе вообще идеальная подвеска, и даже старый Mercedes отличается более адекватной подвеской, чем новый китайский Haval. Такое впечатление, что у них нет полигонов, у них нет таких дорог, где они могут испытать, проверить, поездить. Поэтому такое и получается в итоге. Автомобиль по ровной дороге идет идеально, мягко, все, плывет комфортно, балдеешь. Только встречаются неровные дороги, и уже начинаются вопросы. В прошлом поколении постоянно хотелось подспустить колеса, казалось, что подвеска очень жесткая, что она ловит все ямы, проезжаешь на камушки, все передается тебе в салон. Постоянно хотелось спустить колеса, сделать ход мягче. В этом поколении изменили они подвеску, полностью автомобиль на другой платформе, кардинально поменяли. Но и тут же нет идеальной середины. Задняя подвеска, вопросов нету. Передок сделали чересчур мягкий. Скорее всего, жалобы были на прошлое поколение именно по жесткости. В этот раз они решили сделать мягкие стойки и переборщили. Моменты раскачки. Автомобиль, да, плывет. Но когда вот этот критичный момент, стойки не держат передок. И вы слышите, будете часто слышать, вот если вы допустили вот эту раскачку сильную, сработка подвески до отбоя. Металлический неприятный звук. Такое впечатление, ну, что нету идеальной золотой середины. Что делать? Ремонтировать, снимать куда-то, везти стойки. Ну, как по мне, то я ничего не буду делать в этом случае. Я просто знаю теперь, как ведет себя автомобиль на такой дороге. Ну, и просто буду медленнее, например, аккуратнее ехать. Но вот этой золотой середины нету. Такое впечатление, что нету сообщности, договоренности передней подвески и задней. Задняя идеальная, передок, ну вот как-то так. Едешь ты, и даже в некоторых моментах ты чувствуешь, как правое или левое колесо вот так вот ведет себя на неровностях. Ну, как мячик оно скачет. Более комфортная подвеска, да, но до идеала далеко. Также управление на трассе. Нету той уверенности. Подруливать надо ловить автомобиль. Даже я сравниваю его, блин, ну с Мерседесом, да, 98-го года. Старый автомобиль. Но насколько там идеально сделана подвеска. И насколько отличаются китайцы. Не могут они еще идеально сделать подвеску. Идеальная управляемость автомобиля еще далеко. На больших скоростях ты побаиваешься. То есть нету той уверенности. Автомобиль рыскает немного по дороге, его надо подлавливать. Это не говорит о том, что там что-то нарушено. Но вот именно поведение автомобиля такое. Это если сравнивать опять же с чем-то. Ко всему привыкаешь, ты подстраиваешься под автомобиль. Автомобиль подстраивается под тебя.
потому что здесь электроника, все эти моменты подстраивается, да, какие-то есть моменты под тебя, под твой стиль вождения. По расходу, ну, проглоты. Вот эти бензиновые китайские моторы. Опять же, все зависит от стиля езды. Но ты не хочешь просто ехать и тошнить на этом автомобиле, потому что он резвый, он классный, он быстро разгоняется. Соответственно, и расход потом смотришь и удивляешься. Особенно в городском цикле, в зависимости от пробок, от интенсивности движения. Расход может и показать и тебе 17, и 16 литров на сотню, и 19 у некоторых в городах-миллионниках. По трассе можно натошнить и 7, и 6 моментальный, там он будет показывать. Тошниловка 90, там 80. Но это не то. Хотелось бы расхода меньше. Это если опять же сравнивать с кроссоверами европейскими. Например, тот же взять дизельный Ford Kuga или Renault взять дизельное. Дизеля намного экономичней, намного приятней. Запаса хода на больше хватает. Тут же пьет бензин он, ну, очень быстро. Хотелось бы и большего объема бака за счет этого, но 60 литров, в общем-то, опять же, все как бы привыкаемо. По шумке, да, вопросы по шумке. Шумновато в салоне. Ну, это уже кому как, опять же, тоже привыкаемо. Первый раз, если пересаживаешься с более тихого автомобиля, то контраст сильный. Потом просто привыкаешь к этому и, в общем-то, не замечаешь. Кому хочется, можно сделать шумку это дополнительную, это, в общем-то, без проблем. По посадке, вот еще один момент, который китайцы, ну, не могут, видать, добиться они. Все-таки до идеала, вот как с подвеской обстоит дело, так и с посадкой, вот размещением водителя за рулем. Какое-то время ты ерзаешь, вот пока не найдешь свое место, или же пока просто не плюнешь и не усядешься. Вот есть автомобили, где ты зашел в него, вот сел в салон, там пару движений сиденьем, и все. Идеально. И не ерзаешь дальше. В этом ты будешь ерзать, то есть то высоко, то низко, то руль далеко, соваешь туда-сюда руль. Все есть здесь регулировки, но скорее всего вот регулировки руля, ну вот нету вот этой длины вылета. Вроде бы ты до педалей нормально достаешь, идеально угол ног идеален, все твой, как ты привык. Руль далеко, руль на себя, все максимум. Хочется ближе. Придвигаешься ближе к рулю, ноги тогда не под тем углом, не под твоим привычным. Ну, вот такие моменты. Но опять же, со временем все привыкаешь, и, скорее всего, это уже просто такие, так сказать, докопаться не к чему. Но все равно идеальная посадка, удобная посадка за рулем, но это успех, это комфорт, это наслаждение вождения автомобилем. Еще момент есть по климату в салоне, по кондиционированию, по этим всем делам. Но вот как-то вот что-то не то. Даже сравнивать с Мерседесом, я со старым сравниваю. Потому что сейчас в основном я на нем езжу, эксплуатирую. А тут вот потом пересаживаешься в Хавал и как бы начинаешь, ну, сравнивать. Даже нехотя, для себя все равно сравниваешь. Там печка, и сразу по всему салону тепло одинаково, равномерно. Здесь оно как-то вот дует там ногам, не то что холодно, а вот нету вот этой равномерности. Нету. Ну, все равно вот как-то что-то, блин, не так. В прошлом поколении там со стеклом была проблема. Стекло запотевало. Даже в нормальную погоду, не сырую, вот как-то стекло потело. Но вот чего-то опять же недоработано. Понятно, что они учатся, понятно, что дальше будет лучше. Но вот на сегодня именно вот так все дело обстоит.
Опять же, когда сравниваешь. Также и с кондиционированием. Вот как-то вверху жарко, внизу холодно. То есть нету вот этой равномерности. Понятно, что начинаешь добиваться, начинаешь там приключать вот это туда-сюда, здесь куча настроек, начинаешь регулировать, добавлять, в автомате ставить. В автомате оно начинает сильно шуметь, гудеть. Ну, такие моменты есть, и вот они на данный момент в этом автомобиле. Опять же, не критично, опять же, может, до чего-то я докапываюсь. Понятно, что человек хочет, чтобы идеально было за минимальную стоимость. Но вот так вот. Опять же, чем эти автомобили в данный момент, по крайней мере, в Украине привлекают, тем, что они дешевле, чем их соплеменники. Так сказать, кроссоверы того же, с теми же характеристиками, даже с меньшим функционалом, но более европейских, японских производителей, они более дороже. Китайцы пока завоевывают рынок своей ценой, но уже они приближаются. Ну и, наверное, самый на данный момент негативный момент в этом всем, что главное, чтобы Китай не влез в эту авантюру, не попал под санкции, чтобы они дальше развивались и жили со всеми людьми в мире, со всеми странами, сотрудничали в этом развитии, тогда и дальше будет развиваться их автопром. Ну и, возможно, будут они радовать и дальше своими новинками. Но если все пойдет не по этому плану, а по какому-то другому, то, конечно, тут уже вопрос возникает: запчасти, обслуживание, где это все будет браться. И поэтому тут тоже есть как бы тема для размышлений, когда покупаешь китайский автомобиль. Стоит ли его покупать, как будет и что будет, никто не знает, поэтому только можно размышлять об этом. По Dargo я уже делал видео вам по Dargo. Это тот же самый Haval H6 третьего поколения, с тем же самым мотором, с той же самой коробкой, только в другом кузове, с другими обвесами, клиренсы, все это дело, это примерно все то же самое. Шины другие, диски другие, салон другой, более такой туристический, как бы сказать, вариант. Есть возможность, у них же там есть блокировка заднего дифференциала, то есть может он на бездорожье проедет на метр дальше, чем вот этот Haval H6 третьего поколения. По H6 GT есть третьего поколения, Gran Turismo. Не видел я его вживую, но там все то же самое, просто молодежный облик идет. Вернули они сзади две трубы выхлопа. Хочу съездить в салон, посмотреть, пощупать, сесть, посидеть. Ну и обязательно сделаю вам по этому поводу видео, свои отзывы, которые там, ощущения, так сказать, первые от этого автомобиля. На сегодня все. Подписывайтесь на канал, адекватно мыслите, включайте свои мозги. Всем мира, добра и здоровья.